В этом торговом автомате может выпасть все что угодно, начиная от айфона, заканчивая носками. И сегодня я попытаю свою удачу. Эта машина забирает мои последние деньги. На секундочку, 5000 вон. Да я б за эти деньги! Состояние автомата не внушает мне доверия. Но была не была. Фанни-бокс. За такие деньги вообще нихуя не фанни-бокс. На секундочку, это приравнивается где-то к 600 рублям. Вот эти две коробки ебаные. Правда ради, вот эта коробка более массивная и тяжелая. Поэтому мы начнем с легкой. Конечно. Поп-сокет с корейской водкой, вот это да. Блять, поп-сокет нахуй, кто-то вообще носит поп-сокеты, ёпты. Ладно, вся надежда на второй. Фанни-бокс. Ебать, тут что-то интересное. Я в ахуе. Ребят, вы не поверите, что мне выпало. Настольная мини-лампа, блядь. Поближе покажу вам сегодняшний улов. У нас тут вот такой охуительный поп-сокет, который размером, наверное, с половину моей ладони. И вот такой... Ой,